Я опять вздыхает, потому нравится очень запах. В за 15 долларов. Тадам! Орхидея. Стивен пришел в туалет. Я вам сообщаю, Стивен пришел в туалет, чтобы вы знали. Это фудкорт. Мы наверное сейчас что-то пожрем. Стивен идем. Да, да, нормал. Чем делать чурок? Горячий. Стивен, ждет и набоны. Их пекут Очередь. Он заплатил, стоит, ждет, пока они спички вытащат все, бо вечером будет гамбургер. Как вы так живете и не толстая? Во-первых, я толстая. А во-вторых, а как я жру? Как вы знаете, как я жру? Я не понимаю. Я покажу вам 5-минутный ролик. А вы пишете, что я не толстая. Я толстая, во-первых. Во-вторых, я ж, ну как бы, ну я знаю, що мені скільки з'їсти. Якщо я зараз їм ем вот эти чуроси, то я тут гамбургер вечором жати не буду. Я не можу з'їсти більше, ну чем в мене влізе. Ну іноді переберу калорії, іноді не доберу. Всі так живуть. Да, действительно, в Атланте много чернокожих. Стива, попробуй синабон. Я делала недавно, помню, ты рассказывала по этому. Повторяла за Кариной Костенко. О, конечно, эти были бомбезные синабоны. Я, я думаю, что вот эти сладкие до ужаса сейчас будут, но я попробую. Это просто знаменитые синабоны, если вы это. говорит, я никогда я американец, никогда не ел вот эти знаменитые синабоны. Даже был студентом, о, пришел. Они были очень популярные, все студенты ели, а я не ел. Говорю, а что ты наивен? Кажется, бы я не хотел. А сейчас ему захотелось попробовать вместе со мной. Сейчас попробуем. <таспорщик> тихо, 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 не это. Ага, не Давай будем чай, а его чай

Это для меня. Блин, а я гадайте. Хат. Мені кошево не стари внутрі. Да, вони стари внутрішні. Да б його выплюнуть. Вот гляньте, оно у меня тут делается хвильками, а знаете что, потому что тут влажность повышена, у меня вообще волос вьющийся, ну не то, что прямо это, но такие, хвилючками він такими, я была вообще в детстве кучерява. и оттуда, где повышена влажность, они меня начали крутиться, и я теперь вот кучерява тут. Ну смотря, что я как то бывает, как-то так, это, умеют как-то выстричь так, что эти хвильки, у меня как-то у меня эта началась, еще когда меня Лина это по-моему, последний раз и последний раз она меня пошла. У меня когда был такой период в жизни, что у э, меня челка была прям как спираль на груди, спиралька... Помню, это химию делали? Было модно. И девки как-то так делали, что одна челка химия, а тут Чи экономили, потому что дура, або в спокер... Де мы едем? Ай, ничего не видно. Есть цивилизация. Жизкая. Челка отдельно была просто как накрученная на вот это, на всю химию. Я прям вписалась тогда в моду. я не знаю, какие период жизни был, но, по-моему, я была беременна. И вот так она мне давала. Челка кучерявая, а вот тут... Не, ну было блин, Что там? Что с вами так было? Не помню. А тут было прямое. Вот тут. Ну, там слегка вот так. А тут прям так. Такие витушечки мы живем между двумя молами между двумя местами где можно скупиться в одинаковом хоть там, ну одинаковое время что туда ехать что в тот мол что в этот но мы выбрали вот этот, который большой девочки мест не знают называется на периметре ой называется периметр вот Классный, мне не понравился. Там все магазины хорошие. Зара, чиндем какие-то American Eagle, Люлю Лемон, я себе купила сумочку. Наконец-то. Не знаю, хотела черную, а на самом потом этом решила взять беленькую. Не знаю. Сорок восемь долларов две курточки взяла, не знаю а что она мне надо, я не знаю одна зимняя а вторая ну вот сейчас, вот скоро буду одевать а, и духи взяла я уже, раска... я уже рассказывала я потом помочь сейчас приедем домой, Стивен сделает гамбургеры кино. Мор. Мордор. Мордор. Детектив. Так что сейчас по интеру крутят. Мы его тут это дивимся. Букаломба уже надоев. А вот этот Мордер, там, по-моему, 20 сезонов, он что-то вывести, и он говорит, сериал был длился там годами. Детектив Мордер. И кстати. Так и суббота прошла, так выходный.